Этот звук пришел из глубин космоса. Ученые смогли услышать его лишь с помощью современных технологий. Но в Коране эта звезда была описана еще 1400 лет назад. Как это было возможно? Далее в этом выпуске. Пульсар — это быстро вращающаяся, сильно намагниченная нейтронная звезда, излучающая узконаправленные пучки электромагнитного излучения. Первый пульсар был обнаружен 28 ноября 1967 года при помощи телескопов. Название «пульсар» происходит от словосочетания «пульсирующая звезда», а пульсировать — это значит производить ритмичные колебания, толчки или биения. Само слово происходит от латинского «pulsatis», что означает «бить», «толкать», «ударять». Название это было выбрано по той причине, что ученые смогли изучить радиоволны, излучаемые этой звездой, и преобразовать их в звуки, используя высокие технологии 21 века. Наиболее поразительный факт в том, что описание этой звезды было приведено 1400 лет назад в священном Коране. В суре под номером 86 священного Корана Аллах описывает звезду под названием Ат-Тарик. Аллах называет эту звезду Ат-Тарик. После описывает ее пронизывающей своей яркостью. Если мы посмотрим на изображение этой звезды, то мы ясно увидим яркий свет, пронизывающий эту звезду. Более того, Аллах называет звезду Ат-Тарик, что на арабском может означать «бьющий», «стучащий», «ударяющий». Тарик происходит от арабского слова «тарака», то есть «ударять». Оно также может означать «тот, кто приходит посреди ночи, постучав в дверь». В начале данного видео вы уже услышали звук пульсара в том виде, в котором его удалось воспроизвести ученым, используя высокие технологии 21 века. Мы ясно слышим звук, схожий с постукиванием. Как Коран мог знать об этом 1400 лет назад, когда еще не было никаких высоких технологий? Нет никаких сомнений, что Коран — это Божье Писание, а Мухаммад был Божьим посланником. Он предоставил нам эту книгу, чтобы мы, использовав свой интеллект, пришли к выводу, что он и есть наш Создатель, и ему не свойственно выставлять себя на показ для того, чтобы мы уверовали в него. Мы наделены разумом и умственным потенциалом, что отличает нас от животных. И мы должны, использовав этот потенциал, прийти к выводу, что Он и есть наш Творец. Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? Или, чтобы вы не говорили, если бы Писание было ниспослано нам, то мы стали бы праведнее, чем они. До вас уже дошел ясный довод от вашего Господа, верное руководство и милость. Кто же несправедливее того, кто счел ложью знамения Аллаха и отвратился от них? Мы воздадим тем, кто отвращается от наших знамений, тяжкими мучениями за то, что они отвращались. Неужели они ожидают чего-либо помимо того, что к ним придут ангелы, или явится твой Господь, или придут некоторые из знамений твоего Господа? В тот день, когда придут некоторые знамения твоего Господа, вера не принесет пользы человеку, если тот не уверовал прежде и не приобрел благодаря своей вере добро. Скажи: ждите, и мы тоже подождем. Знания должны быть доступны каждому мусульманину. VPN Mission Dava помогает смотреть исламский контент без ограничений. Первый месяц бесплатно. Ссылка в описании под видео.